Всем привет! Меня зовут Ульяна. Сегодня я вместе со своей мамой буду готовить 2 пиццы. И для этого нам понадобится тесто, майонез, кетчуп, огурцы, помидоры, в общем, что вы захотите. В общем, давайте приступим. Так, добавляем сначала кетчуп. Больше кетчупа добавить. Выдавливай все. Все на одну. Так, вот я выдавила на первую пиццу. Мне кажется, можно добавить еще. Так, берем кетчупа еще. Потому что сюда добавляем, потому что очень мало получилось кетчупа на первой пицце. Надо, чтобы вкуснее было. Так, ну, мне кажется, будет достаточно. Добавляем на вторую. Так. Ну, я думаю, только будет достаточно. Дальше мы должны выдавить еще. Так, ну ладно, давайте добавим еще. А то, правда, как-то мало. Буковка 3, цифра 3 получилась. Майонез, вот, кетчуп не хочет выдавливаться. Так, еще. Есть, закончился уже. Должно было все хватить, но в общем пиццы кетчупа больше у нас нету. Все, что смогла, все выдавила. Дальше надо добавить майонез. Майонез у нас побольше. Так. Думаю, нам его вполне хватит. Орегано. Так. Теперь добавляем на вторую пиццу. Все слова вы перепутали. Так, все, где крышка моя? А вот она. Вот, дальше нам надо это все, размазать. Вот, и я уже сейчас размажу за кадром. А когда я размажу, то я продолжу видео. Я уже все перемешала. Мне в этом помогла мама. И сейчас мы будем раскладывать все ингредиенты. Сначала добавим помидоров. Очень тонко помидоры достаточно нарезаны, их неудобно брать. Но зато вкусно есть. Да. Вот я люблю, когда много всего в пицце, особенно кетчупа или майонеза, или каких-либо сочных продуктов, потому что пицца получается без них сухая и безвкусная. Мне кажется, даже еще останется помидоры. Нет? Ну, хотя, да, мне кажется, на эту пиццу будет затрат больше всего. И здесь я явно переборщила с майонезом.
Нагрелась духовка? Не знаю, наверное, да. Мне кажется, это надо все побыстрее делать, чтобы она не перегрелась. Ну давай, сюда еще добавим немного. Так. Дальше добавляем огурчиков. У меня они свежие, ну, соленые. Ну, по-моему, так даже вкуснее. Ну, вообще всегда так добавляют соленые огурцы. Как мне говорила мама. Сейчас пригну. Так. У нас еще есть одна стопка огурцов. Так, сюда. Так. Дальше у нас еще будет колбаса. Мама хотела грибы, но я не позволила ей добавить грибов, потому что я не люблю грибы в пицце. Так. Ну, огурцы уже заканчиваются, и скоро мы будем приступать к колбасе. У меня два вида, копченая и вареная колбаса. Такая. Ветчина. Да, ветчина. Мама мне там на заднем плане подсказывает тихо, чтобы никто не слышал. Так, ну дальше переходим к колбасе, наверное. Потому что лук самый последний. А, у нас еще сыр, я забыла. Сначала сыр, потом колбаса или наоборот. По выражению лица мамы видно то, что наоборот. Выкладываем всю колбаску, самую любимую в пицце. Так, потом я ее немножко прижму, да, чтобы она сильно не торчала. У нас и так сама, ну, тесто же станет более воздушным, чтобы пицца не была толстая. Надо побольше колбасы, я люблю колбасу. Так, сюда. У меня уже все руки какие-то, то ли в кетчупе с майонезом, то ли еще в чем-то, то в помидорах. Так, переходим ко второй пицце. Потом надо будет все это прижать. Мне кажется, мама слишком много нарезала ветчины. Ну, поместится. Так. Я совсем вообще забыла про сыр. Мне кажется, я его даже не назвала. По виду уже пицца выглядит более аппетитно, но прям, мне кажется, высвечиваются огурцы. Первое лицо, можно сказать. Не могу даже ветчину взять в руки. Надо как-нибудь еще поплотнее. Так, у нас почему-то прервала запись, но мы продолжаем. Мы не обращаем на это внимания, а просто продолжаем. Я даже не думала то, что в
пиццу можно класть копченую колбасу. Я про такое вообще первый раз слышу. Поскольку у нас колбасы копченой мало, мне кажется, я большую часть положу сюда, потому что здесь пицца побольше. Вот. Ну, если будет достаточно, я положу и сюда еще. Да, я кладу, не волнуйся. Мама мне показывает, куда положить колбасу, хотя я и сама знаю. Так. Я забыла прижать всю колбасу. Ну ладно, сейчас прижмем. Так, прижмем колбасу как раз таки. И, кстати, если вы заметили какой-то подвох, то есть, когда я поднимаю голову, если вы нашли какую-то причину по этому поводу, то пишите об этом в комментарии. Следующий правильный комментарий попадет в следующее видео. Так, ну, по-моему, достаточно. И дальше кладем сыр. Лук. Сначала. Так сыр или лук? Лук. Вообще, в пиццах я никогда не чувствовала лук, я не знаю почему. Наверное, их просто не добавляют его. У нас почему-то постоянно отключается запись, но это не беда, я соединю все эти видео, которые здесь кусочки такие маленькие видео. Так, мама тоже решила помочь. Так все быстро у нее получается, а у меня получается все медленно. Так. Осталось посыпать сыр, это для меня самое интересное. Мне очень нравится есть пиццу, когда в ней много сыра, потому что получается такая приятная вкусная корочка, соленая, такая мягкая, которую вкусно есть. Я ее всегда любила почему-то. Ее у нас и в школьных, и в столовых подают. И я ее люблю. Сыр мы натерли, и теперь будем ставить в духовку на 200 градусов на 15 минут. Результаты мы вам покажем. В общем, вот что у нас получилось. Конечно, сыра было мало, но что было, то мы добавили. По виду вкусно, но мама сказала, главное, чтобы было так-то вкусно. В общем, если вам понравилось это видео, то поставьте ему лайк, подпишитесь на мой канал и напишите любой комментарий. Всем пока-пока!